я продолжаю эту тему, кстати, я говорю, очень хорошо поддерживаю, поддерживаю Барнаул этой инновации. У нас была книжечка в свое время выпущена, на татки про подавки. Детки работали, свое видение, совместно с налоговой. Я с этой структурой работаю с 2000 года, с времен, когда я вошла, еще будем говорить в, в громадскую организацию. Я вам скажу, действительно, реально, с каждым годом улучшается, усовершенствуется наша работа. Все ближе податки все подходят новым рукам. Вы смотрите, сколько у меня было раньше предложение, вернее, жалоба от, от неэтичного поведения, от неправомерных проверок. Сейчас картина абсолютно деметрально противоположная. Когда пришел мне бланк «Заполните паспорт громадской организации и дайте свое предложение то у меня не было, что вам предложить, что изменить. Да, мы будем изменять, безусловно, но и реально, такого, чтобы я сказала кардинально, вот есть какой-то криминальный вопрос, который нужно решать. Я очень благодарна громадской радио, которая работает сейчас при налоговой. Она работает оперативно, и я думаю, что мы будем продолжать эту практику. Поэтому в связи с тем, что мы действительно работаем очень активно, правильно сказал предыдущий оратор, что действительно у нас Дизай сказал, что ни с одной организацией у нас нет таких тесных контактов, как с налоговой. И это правильно, это хорошо. И смотрите на эти показатели. Без проверок у нас повысилось количество перечислений налогов. Это что? Это взаимное доверие. Оно растет, оно приближается. Поэтому выражаю свою благодарность и вам, как специалистам, как исполнительной власти, как тем, что сделали вы прозорую действительно систему обслуживания платных подарки, что сейчас можно доступность увеличилась намного. Я бы хотела вас тоже поздравить такой грамотным, благодарным нашим письмом которые я вам передаю, зачитывать не буду, потому что 90% всего, что я сказала, было в моей речи. Прошу, пожалуйста. Спасибо Господь. Я думаю, что мы будем дальше продолжать. Да. Спасибо. И с Новым годом, и с Рождеством Христовым.